Человечество всегда нуждалось в немом выражении своих эмоций. Будет очень интересно, будет очень весело и необычно. За 15 лет мы собрали только часть самого лучшего. Встречайте, Кукота Чехов. Я не больше всех матерюсь на площадке, это радует. Есть люди, которые не понимают, куда пришли. «Смех без правил», Comedy Club. Мне и до этого было хорошо. Нет, я отказываюсь в это верить. из песни слов не выкинешь. Просто вообще четко. Я просто не знаю, это оцелованные Богом люди. Жан, давай заканчивай уже. Мы вам сейчас заплатим, вы посидите хотя бы минут 5. «Ночной буревестник», я его всегда читаю. Вечерний. Это действительно удивительный спектакль, на который мы вас приглашаем. Он, кстати, состоится когда? Спонсором нашего канала и данного выпуска являются паблики «Модели на неделе ТФП». Это самые крупные сообщества творческих людей в Москве, Санкт-Петербурге, Новосибирске и других городах. Множество объявлений от опытных и начинающих фотографов, операторов, блогеров, моделей, визажистов и даже режиссеров кино. Все ссылки в описании. Подписывайтесь и присоединяйтесь к съемкам или создавайте свои проекты. Встречайте, Кукота Чехов. Всем привет! Всем привет, это проект «Попасть в кадр». Сегодня мы снимаем с популярными питерскими юмористами, с победителями Comedy Battle, с участниками Comedy Club. Comedy Battle, «Смех без правил», Comedy Club, «Убойная лига». Ну, короче, у ребят очень много свободного времени, и они очень любят выступать. Познакомимся с ними поближе. Мы сегодня посмотрим их выступление, и этот ролик будет разбит на две части, то есть до и после. Мы обязательно запишем наши эмоции. Посмотрим, как вообще без слов можно веселить зал, потому что, кажется, шутка предполагает По какой-то... телевизору я ребят видел. Мне их творчество нравится. Оно очень необычное, да, то есть, совершенно не похоже на то, что делают другие юмористы. Оно не всем заходит, это 100%, да, то есть у нас... Слав, мы тоже не всем заходим. Вот эти секреты. Как? Нет, я отказываюсь в это верить. В любом случае, ребята популярны, на ребят распроданы билеты. Когда узнали, что у нас будет с ними совместный выпуск, очень много писало моделей, да, из нашего паблика, которые хотели присоединиться к этой съемке. И 4 человека сегодня присоединятся. Олимпийский, спасибо! Перед вами сегодня Михаил Кукота. Игорь Чехов, это наш необычный концерт, необычный жанр. Есть люди, которые не понимают, куда пришли. Абсолютно Кто верно. сегодня лица в их светлые головы. Дуэт «Попасть в кадр» сегодня берет интервью у дуэта Чехов и Кукота. Все вопросы сегодня задает Жанна. Миша, давай, как, тебе удобно сейчас? Очень удобно. Мне и до этого было хорошо. Сейчас лучше. Сейчас вообще прям У классно. тебя так рядом глаза заблестели, рядом с Игорем, да. У меня всегда блестят глаза. Игорек, как тебе рядом с Мишей? Ой, знаете, 15 лет прям не очень. Прям 15 лет. сейчас А вот сейчас чувствую. очень хорошо. Хорошо, прям. Ну что, пацаны, вообще, что нам ждать сегодня? А вы сегодня будете на нашем концерте? Вообще не намеревались, но если вы заплатите денег, мы подумаем. Ну, смотрите, мы вам сейчас заплатим, вы посидите хотя бы минут 5, а потом для себя решите, будете возвращать нам деньги или останетесь и будете смотреть концерт. Давай 3,5 минуты, у тебя там вкусная еда, я знаю, да, а там потом денежки. Да, я тоже хотел Это сказать. как бродячие музыканты, есть бродячие интервьюеры с камерами. Вас поснимать? Голодные. Свадьба А приходит, у вас, такие, что-то надо поснимать, у вас там салаты вкусные. мы согласны, я бы даже так сказал, мы согласны на любой бартер, лишь бы вы остались и посмотрели. Лишь бы за деньги, да? А как еще? Я знаю, что вы говорить не будете, то есть вы уже поматерились, да, где-то там за кулисами, слов уже не хватает. Что у нас будет на сцене сегодня?
А вы с какой газеты? Я просто не совсем соображаю. Очень, на самом деле, мне, во-первых, все нравится. И вектор интервью. Да, Типа, кто вас... Вы, как вам вообще вместе? Я вот так вот хочу пару преферансов в вашей газете. Во-первых, большое спасибо, что вы пришли. Вы же сейчас уходите уже, да? Я не знал, что у нас газета. Да, у вас газета, я ее читаю. Да, газета «Буревестник», да, ночной «Буревестник». Я его всегда читаю. Вечерний. Да, нет, ночной именно. Да. И я хочу вам сказать большое спасибо, что вы просвещаете всю нашу молодежь. Вы же молодежный журнал, я видел, он глянцевый. Нам безумно интересно интервьюирование, потому что оно всегда живое. Люди всегда могут по-живому отвечать, это же всегда не запланировано. А что касаемо сегодняшнего мероприятия, это праздник всегда. Абсолютно верно. Потому что, не так часто концерты у нас проходят, и не так часто уже интервью берут, понимаешь? Абсолютно верно. Это действительно праздник не только у нас дома, как говорится, но и мы этот дом притянули вот в это вот заведение, пригласили. Сегодня вся родня просто придет. Да, гостей, друзей, собак, голубей. Окна открыли, чтобы с улицы было слышно. Этот концерт необычный, потому что там практически нет слов. И не представлен еще нигде, видите, получается, еще не представлен нигде, в мире, и тем более в нашей мы его стране. уже представили 15 лет назад, мы его представили, все юмористические проекты на телеканале ТНТ, вот мы там их все презентовали. Лукавю только потому, что из перечисленного материала за 15 лет мы собрали только часть самого лучшего. Это часть самого лучшего, мы считаем, на наш взгляд, сегодня, такое легкое, доступное, понятное. У нас есть спектакль «Весь Шекспир за один вечер», где мы с Игорем играем 6 пьес. Только 2 артиста на сцене, 6 пьес. Великолепное исполнение народного артиста России Игоря Чехова. Он и поет, и пляшет, показывает пантомиму, звукоимитацию. На самом деле такой широкий диапазон в этом спектакле вы не найдете нигде. Это действительно удивительный спектакль, на который мы вас приглашаем. Он, кстати, состоится когда? 29 апреля в Comedy Place, вот именно на этой площадке. Поэтому приходите, любители классики, любители юмора, потому что это 6 драм, поставлены в комедии. Кто любит посмеяться, кто читал Шекспира, кайфанет и получит удовольствие, и катарсис гарантированно. Кто не читал, но любит наше творчество, кайфанет тем паче. Потому что спектакль еще делает самую главную вещь, на мой взгляд. Развлекает и поучает. Это самое главное, чтобы было не просто развлечение. Мы знаем несколько проектов, несколько таких концертов, вечеринок, где большое количество одинаковых людей, говорящих в микрофон, там падают эти слова в подбородок, как бы развлекает. Но не тут-то было, понимаете? Это настолько сейчас попсово и популярно, что мы забываем, я подчеркиваю, об искусстве. Есть 2 актера, которые это искусство воплощают на этой сцене в виде концерта нашего. И очень важно, что это все еще льется с помощью языка тела. Язык тела, да. Чехов, расскажите, насколько же хорош это язык тела, и кто должен обладать этим мега талантливым? Я просто не знаю, это оцелованные Богом люди, понимаешь, те, которые могут без слов рассмешить людей. Давайте вот по чесноку. Сколько вы знаете клоунов? Не тех, которые сейчас были в американских фильмах, мы всех боимся как штамм. Сколько? По пальцам перечислить, потому что этим даром Божьим... Если у вас 5. Конечно, этим, прикинь, 6. Этим должен обладать человек. Я просто не могу даже это описать. Понимаете, насколько это сложно? И все, что будет происходить на этой сцене... На самом деле человечество всегда нуждалось в... немом выражении своих эмоций, потому что, чем красивее она становилась, все равно нуждалась эмоция. Запомните, юмор, он всегда субъективен. Эмоция универсальна. Мы всегда можем считать эмоцию ребенка, но никогда не понять шутку или анекдот, который прочитает наш сосед. Улавливайте мысль, улавливайте то, что называется искусством, и что будет твориться на этой сцене здесь, right now. Более того, люди платят деньги за эмоцию. Я уверен, что заплатив эту символическую копеечку, ты получишь и удовольствие в 2 раза больше. Поэтому мы ждем вас всегда на наших выступлениях. Михаил Кукота. Игорь Чехов, специально для газеты «Вечерний Буревестник». Мы вас любим, мы вас ждем. Пока. Первое, что бросается в глаза, я не больше всех матерюсь на площадке, это радует, то есть это уже здорово. Ребята как-то красиво этот мат даже привнесли в выступление, и от этого оно смотрится более гармонично. Я про них слышал разное, кому-то нравится, кому-то не нравится, но вживую, когда их увидели, понравилось всем. Уважаемые зрители, если у вас есть предложения по участию медийных личностей в наших съемках, пишите в комментариях, оставляйте лайки и телефоны. Во-первых, ребят, спасибо за концерт. Огонь, просто огонь. Но все-таки у меня повис вопрос. Вы этим занимаетесь? Нет. Программа называется «Без слов». Слово, я услышал раз 40.
Ну, это, понимаешь, из песни слов не выкинешь. Ну, Единственный, кто это услышал. Думаешь, что есть у меня глюки, да? Спасу вашу лодку цензуры. Тебе понравилось? Мне очень. Вживую ваше Ой, выступление хорошо. смотрится супер. Спасибо. То есть я всем рекомендую посмотреть. Это действительно не по телевизору. Спасибо вам большое. Меня дорогим называют. Да, спасибо, потому что каждый... не зря его назвал. Да, потому что каждый зритель для нас очень сильно дорог, и мы его ценим. Спасибо вам большое. Приходите на наши спектакли, на наши концерты. Будет очень интересно, будет очень весело и необычно. Что самое запомнилось в концерте? Этот конец запомнился, то, что он там зачитал, просто вообще четко. Мне очень Ну прикольно, ему реально надо музыкой заниматься, я бы слушал. Да, я не понимаю, почему он до сих пор не скачет на сцене, на сцене, да, и не поет, там, не читает этот рэп дальше. Хорошо, тебе что больше всего запомнилось? Мне запомнилась часть с импровизацией, было смешно, очень прикольно. А почему не откликнулась на импровизацию, когда девочек вызывали? Да я как-то проворонила это, не услышала, наверное. В любом случае, девчонки, вам огромное спасибо, что присоединились. Будем рады видеть вас в наших выпусках дальше. Так как проект называется «Попасть в кадр», и попасть в него может любой желающий, кого-то из девчонок мы в дальнейших наших выпусках обязательно увидим, задействуем. Итак, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, у вас будет возможность посидеть у звезды на шее. Жан, давай заканчивай уже. Сейчас начинаешь интервью, как пьяная в караоке с микрофоном. Так нет, я же... Да, типа, ну да, я тебе покажу, вы все равно там вырежете. я знаю. Всем привет. Я просто не знал, честно. Слушайте, а можно вот так? Очень круто. Блин, Не, ну это прикольно. ты сейчас спалил вообще, что я Все пьяная, фишки да? твои, да? Да, вообще все фишки. Я Ну, не, на самом деле. Отличное начало. Ну, это классно, потому что это жизнь. Ну, естественно, что ты ржешь над нами? Да Маша вообще, блин, с животными не любит съемку, это не любит, людей ненавидит, соответственно, а первая ржет, как бы, ну... Да я как-то проворонила это, не услышала, наверное. Не услышала? Да, да. Я решила вздремнуть, ребята. Продолжаем концерт. Пишем дальше. Конечно, ну, макулатуру надо надевать. Че он там в туалете? Не, бумага сейчас дорогущая. Ты что? Ты видел, сколько печать? Они В могут интернет себе что хочешь, выливает, что Слушай, хочешь. ты видел, какие у них наряды? Сколько камер наснимают? Они могут себе позволить бумагу. Могут позволить бумагу. Смотря какую. Типа. А я хотел сказать... Печатную? Да. А я хотел сказать, на самом деле, ну, несколько. Да давай два слова. Скажи, давай. Большое вам спасибо. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Была Хрюша и Степаша. Опять хуйню сняли.